Фишка айфона, о которой ты точно не знал. У айфона есть приятные будильники. Их нужно просто активировать. Переходим в настройки будильников и активируем функцию сон. Выбираем время, в которое обычно ложимся и встаем, и даем айфону разрешение отслеживать ваш сон через iPhone и часы. Теперь, если нам нужно настроить будильник, делаем это через функцию сон. Тут ты и найдешь приятные будильники с пением птиц и шумом дождя, которые очень не похожи на стандартные будильники айфона.